Шевченковское отделение полиции, приморского отдела полиции, поступило заявление от гражданки администратора санатории Аркадии, которая пояснила, что он на протяжении недели снимал номер, и с ее слов она его не видела с 5.03.2016 года. Обратила внимание, что он снимал номер в этом санатории, приехал сюда в город Одессу по личным делам, а именно по подзащитам, который попал в плен в АТО. Вот. Ну и по данному факту, начато уголовное производство по предварительной квалификации правонарушения, части 1 статьи 115, Умышленное убийство. Скажите, а он, адвокат, разместил у себя в Фейсбуке пост и локация его, шермер Шейх, Египет. Вот, вот этот факт, он как бы не смущает поиски? поисках? Ничего пока не могу пояснить. Будет ли проводиться оперативные мероприятия, возможно, будут даны дополнительные какие-то комментарии. На данный момент только такая информация. Что известно, какие подробности по, по самому розыску? То есть со вчерашнего дня этот процесс начался? Значит, вчера было подано заявление, где-то в пределах 18.00. Шевченко сходил в как я уже говорил. Это только по Одессе или дальше уже? Пока по Одессе. Ну, значит, на официальном сайте МВС уже выставлена ориентировка по данным гражданину. Приметы есть.